Да, Добрый вечер, Андрей. Просто я давно не работала с Зумом. Сейчас минуточку. да, да, Хорошо? да, да, пожалуйста, пожалуйста. Угу. Ура! Здравствуйте. Да, супер. Все Да, нормально? Да, наш диалог с вами будет сопровождаться общением наших котов, но здесь, извините, я редко бываю дома, и они всегда пользуются возможностью вклиниться. понятно. Смотрите, по поводу записи. Я записываю, а потом эту запись я вам передам, если вы захотите ее использовать. То есть, ну, мы открыты, мы публичны и на ваше усмотрение. Я с удовольствием присутствую и в ваших социальных сетях в том числе. Так, смотрите, Мария. Хорошо, Я договорились. вас прочитал, но все равно для тех, кто нас смотрит, чуть-чуть расскажите о себе, о своей, с двумя акцентами. Гражданский активизм, правозащитная деятельность, вообще все, что вы считаете нужным о себе сказать. И второе, как вы эту деятельность освещаете в социальных сетях. Ну, я тот человек, который как бы всегда занимал активную гражданскую позицию. Меня так воспитали, потому что я терская казачка. А терских казачек учили одной рукой варить борщ, а второй рукой защищать свою родину и махать шашкой, если есть необходимость. Поэтому я такой была с детских лет, ничего здесь для меня новенького не было. Но достаточно долгие годы, простите, проживая в Краснодаре, я занималась некоторыми проблемами подростков и эту свою деятельность не освещала. Когда же у нас в Краснодаре на улице Красной начали убирать контактную сеть, я поняла, что пришло время входить в общественно-политическую, наверное, сферу города Краснодара. Занимаюсь в первую очередь мышленниками общественное движение. Ну и меня беспокоит, конечно же, проблема озеленения. До того, как уничтожили общественный совет по озеленению города Краснодара, я была его активным членом, который именно активно работал. Ну, а также получается так, что ко мне периодически обращаются горожане с какими-то проблемами, и мы эти проблемы решаем, если есть на то возможность. Вот, к примеру, у нас была история, когда несколько лет назад человек, который имеет какие-то там связи с кем-то из администрации города, попытался снести дом добропорядочной горожанки, имеющей двоих детей, ну и только потому, что, наверное, позарился на этот участок. Мгм. Поэтому здесь поневоле пришлось подключиться, ну и как бы противодействовать этому. Вообще я из тех активистов, которые относятся к проблемам образом. Прежде всего необходимо искать конструктивный диалог с властями, но если этого конструктивного диалога нет, что ж, тогда приходится входить в конфронтацию до тех пор, пока все-таки она не перерастет в конструктивный диалог. Вот если перерастает, тогда да. Ввиду того, что сейчас очень большая нагрузка в соцсетях, я присутствую не так много, как это было раньше, то есть пишу, освещаю проблемы немножко поменьше. Сейчас больше дел в разных сферах, и в транспортной, и не только. Но я думаю, что начинаю постепенно эту историю выравнивать. У нас есть телеграм-канал «Транспортная инициатива», есть телеграм-канал «Гражданская инициатива», ну и мой личный телеграм-канал Марина Репещук «Говорим о важном». Понятно, спасибо. Ну, уже затронули эту тему чуть больше. Давайте развернем. Как часто вам приходится и приходится ли вообще зачем-то, например, как пример, за комментариями. То есть есть какая-то проблема, вы хотите узнать официальную точку зрения каких-то, там, допустим, администрации Краснодара. Поскольку я недавно был жителем Краснодара, то для меня это родной город, я там родился. Ну, то есть, соответственно, вот комментарий. Или второе, обращайтесь с информацией о проблеме, что есть там-то и там-то такая-то проблема. И как на вот эти ваши запросы представители муниципальной и государственной власти реагируют? Какая у них реакция? Это
зависит от персоналей, наверное, потому что если я обращаюсь, допустим, к главе города, то мои обращения зачастую слышатся. Если я обращаюсь к чиновникам, которые занимаются транспортом, с которыми сложился диалог, у меня тоже очень качественная, хорошая на данный момент менее, вот то, чем я крайне возмущена, это уничтожением общественного совета, и 2 года нет нормальной работы, то здесь господин Онищенко, наш вице-мэр, повел себя крайне неправильно. В ноябре 23 года я с ним встречалась. К примеру, он говорил о том, что скоро заработает новый общественный совет, что все будет хорошо. Но по факту оказалось, что говорил он одно, а на самом деле оказалось другое. Поэтому я могу так сказать, что в целом администрация города Краснодара, я обращаюсь туда по нескольку раз в неделю. Ну, бывает так, что по нескольку раз в день, а бывает, ну, как бы не одного раза в день. Вот, это абсолютно разнородная структура. Среди чиновников есть те люди, которых я называю сотрудниками, которые настроены на то, чтобы развивать город Краснодар, сотрудничать с общественностью. Поэтому здесь не составляет труда которые, ну, нам пока что не товарищи. Понятно, отсиживает свой номер. Бывало такое, что вы, допустим, напишете что-то в своих социальных сетях, какую-то критику или какое-то свое мнение по какой-то проблеме краснодарской, и потом со стороны представителей госорганов, отдельных персон, вы получите негативную обратную связь. Ну, например, а зачем ты, я гипотетически фантазирую, а зачем вы схватились за какую-то проблему, а почему вы именно вот так вот расставили акценты? То есть, насколько администрация чувствительна к тому, как вы пишете и что вы пишете? Но опять-таки я скажу это по персоналиям. Кто-то критику воспринимает и даже говорит спасибо, как бы, ну, будем исправляться, учтем диалог, ну, а кто-то, да, действительно обижается, там где-то пытается периодически запугивать, давить, но я не из тех, кто на такое ведется. Давайте поподробнее по поводу запугивать, давить. А чем можно запугать тверскую казачку? Знаете, меня пытаются запугать обычно 3 способами, но это касается не только сотрудников администрации. Я в целом скажу, что меня пытаются запугать периодически физической расправой, пытаются, но это не сотрудники администрации сейчас уже нынешнего состава, пытаются запугать тем, что подадут на меня в суд. Ну и кто-то занимается просто идиотским манипулированием, пытаются запугать меня тем, что, критикуя власти, я работаю на СБУ. Но вы понимаете, таких сотрудников их меньшинство, и поэтому чиновников, их меньшинство, меня это, я откровенно скажу, меня радует. А то, что они там где-то там пугают, может быть, кто-то в суд пойдет. Ну, мы уже 1 суд проходили, я уже 1 суд такой проходила, и ничего страшного. После этого суда, после всех этих историй, если помните, на 4 года за взятки сел замдиректора департамента транспорта господин Владимир Анфиногенов. Ну, в общем, так что все нормально, жизнь идет. Я хочу так сказать, что давайте будем честны. То, что происходит у нас в городе, это не то, что касается конкретно нашего города, нашей страны. Я не настолько закрыта, чтобы не общаться с жителями других стран. И могу сказать, что эта практика, она есть и в других странах, и в других регионах. Но давайте честно, это имеет место быть всюду. Поэтому Россия здесь абсолютно не исключение. Да, должен с вами согласиться. И неважно в какой стране. Может быть, речь идет только о степени наглости и размере. Но с вами я тут согласен.
Да, и в администрации Краснодара и края настолько часто посадки, что уже прям запутываешься, кого и когда за что схватили. Скажите, пожалуйста, вам приходится общаться с жителями Краснодара и Краснодарского края, насколько жители захотели, вот, скажем так, в ретроспективе от 2020 до 2025 года уйти из ваших общественных движений или наоборот влиться в них? То есть насколько жители теряют или наоборот приобретают интерес к вот этой низовой гражданской инициативе? Потому что жизнь идет, и от ковида до текущего момента в разных моментах, в разной ситуации находимся. Может быть, жители уходят, условно говоря, из какого-то общественного активизма в свою личную какую-то приватную жизнь. Или наоборот, хотят больше волонтерить, больше там выступать за свои права, бороться. Ну вот, как вы видите, участие жителей, которые, в отличие от чиновников, не обязаны ничего делать. Они могут участвовать, могут не участвовать. Вот что у них в головах, у обычных жителей Краснодарского края? Ну, давайте я так скажу. Вот на 2020 год у меня была одна общественная организация, да, на данный момент их уже две. И это уже говорит. Если вы посмотрите фотографии второй команды, то вы увидите, что там достаточно много человек, потому что это люди, которые пришли сюда, в нашу организацию, для того, чтобы не только помогать тем людям, которые военнослужащим, но эти люди, которые пришли и сказали, что мы хотим быть общественно полезными, и вместе с этими людьми мы занимаемся как бы и вопросами какими-то городского благоустройства и всего прочего. Поэтому это те люди, которые пришли и сказали, у нас есть гражданская позиция, но мы не знали, как себя проявить. И вот с этими людьми, со второй командой, мы точно так же делаем благие дела, и не только в зоне СВО, там и в Белгородской и Курской области, но и в самом городе Краснодаре. Поэтому, на мой взгляд, вот та ситуация, мы что прекрасно понимаем, что у нас есть водораздел, это февраль 22 года, на мой взгляд, вот активность людей, она возросла. Вернее так, возросла активность тех людей, которые до этого, активность целого пласта людей, даже разных поколений, наверное, которые до недавнего времени не ну, не знаю, по какой причине, но они свою активность не проявляли. А сейчас все обстоит абсолютно иначе, и поэтому, вот, на мой взгляд, сейчас гражданская активность людей растет, и, ну, я думаю, что это однозначно на пользу гражданскому обществу. Очень интересная точка зрения. Давайте теперь немножечко о технологиях поговорим. У вас есть социальные сети, Telegram, полагаю, есть Telegram-канал, да? Есть что-то в YouTube, наверное, предположу, нет. Ну хорошо, тогда вопрос такой. Некоторые социальные сети по разным причинам либо замедляют, как YouTube, либо признают экстремистскими, как, допустим, Facebook и Instagram. Знаем, что в некоторых регионах отключают Telegram, например, в Дагестане, по каким-то соображениям. Или вот последняя тенденция, отключают вообще интернет в связи с активностью против БПЛА. Как Марина Репещук ведет свои и где Марина Репещук ведет свои социальные сети? Например, вдруг вы мигрируете, не знаю, в Дзен, в Яндекс.Дзен, или там, не знаю, активность развили в Одноклассниках, или, может быть, вы используете какой-нибудь китайский продукт типа ТикТока. Если у вас какая-то миграция из одних соцсетей в другие соцсети, и как вы боретесь или боретесь ли с замедлением и отключением интернета?
Так, ну давайте начнем с заблокированных соцсетей. Я считаю, что это не потому, что точку зрения, да, но дали возможность противоположной стороне занять эту нишу. Это с одной стороны, но с другой стороны, как я понимаю, здесь не только дело в самой России, но и в той стороне, которая является владельцем этих соцсетей, обновления оборудования и так далее и тому подобное. Поэтому здесь виновника, на мой взгляд, два. Это с одной стороны. С другой стороны, я вам открою тайну. Дело в том, что Краснодар, несмотря на то, что в нем живет порядка 2 миллионов жителей, это такая большая деревня. И в Краснодаре замечательно работает сарафанное радио. Если вы посмотрите на мой телеграм-канал Марина Репещук «Говорим о важном», на данный момент там всего лишь 400 с небольшим подписчиков. Но стоит мне что-то написать, об этом обязательно будут знать администрация, правоохранительные органы и горожане. А горожане все это очень быстро рассылают сарафанным радио по каким-то это умение наших горожан как бы быстро доносить необходимую информацию при условии того, что я не трачу на это много ресурсов своих, для меня лично это очень дорого. То есть вот как бы так. Ваше технологическое решение сейчас... это сарафанное радио, да? Да, оно прекрасно работает. Вы знаете, как вам сказать, дело в том, что есть и вещи, которые, ну вот они стары как мир, и когда люди в 21 веке от них отказываются, я считаю, что это великая глупость. Понимаете? Поэтому это имеет место быть. Вот. Что касается вот соцсетей, которые сейчас для нас там замедлены, недоступны, я думаю, что время придет и где-то что-то наладится, но если что-то умрет, ну, значит, так тому и быть. Что касается вот временных ограничений, ну, из-за там беспилотной опасности и так далее, ну, это естественный процесс, потому что я прекрасно понимаю, почему все это происходит, потому что напомню о том, что я уроженка Ставропольского края, и в 90-е годы жила недалеко от эпицентра событий Первой и Второй Чеченской войны. Я прекрасно знаю, что происходило в Первую Чеченскую войну, и я прекрасно понимаю, откуда растут ноги тех событий, которые происходят в двух наших государствах сейчас, ну и в мире в целом. Поэтому, ну, я тогда понимала, в 90-е годы, что война неизбежна, поэтому сейчас я это замедление, отключение временно, я воспринимаю как естественный процесс. Вы же видите, весь мир вошел в зону турбулентности. Лихорадит Израиль, лихорадит Палестину, лихорадит Восток, лихорадит Запад. Поэтому у нас трясти весь мир, нашу планету еще будет, ну, лет 20, поэтому ну, я с философским спокойствием к этому отношусь. Но не работает или еще что-то, ну и бог с ним. Вот опять-таки, заметьте, есть то самое сарафанное радио, которое тем или иным образом все равно донесет то, что нужно до горожан. Отличный ответ. Скажите, пожалуйста, Марин, вы упомянули, что иногда вам даже физической расправой кто-то угрожает. Скажите, знаете ли вы о давлении и преследовании, может быть, каких-то гражданских активистов в Краснодарском крае, ну, кроме вас? То есть, на кого-то еще давили в вашем окружении или просто вы из социальных сетей узнали об этом? Андрей, давайте я все-таки, если вы не против, про себя скажу. Вы знаете, самое большое давление... Конечно. Да, я считаю, что это тоже немаловажно. Самое большое давление, вот, как ни странно, вы не поверите, я испытываю не внутри страны, а испытываю извне. Свою позицию по СВО, вот, на меня тут же со стороны, вот, как бы из-за рубежа
посыпалась, ну, там, где, казалось бы, демократия процветает, на меня посыпались тут же обвинения. Вот, ну, ладно, обвинения, тут я понимаю, у каждого своя позиция. Но тут же посыпались угрозы, и началась та самая история, когда общественнику пытаются мешать. До недавнего времени у меня были постоянные DDoS-атаки, мне постоянные были автодозвоны, отправки сообщений и так далее и тому подобное. Мы разбирались, я не буду называть страны, откуда это все идет, но вы понимаете, я хочу передать привет нашей замечательной Европе, которая вот извращается таким образом, и тем товарищам, которые уехали из России, и которые этим занимаются. Понимаете, вот они мне, что называется, пакостили больше, нежели наши чиновники. Потому что, ну как вам сказать, чиновник, он, ну я говорю, он может допрыгаться, как в свое время допрыгался господин Анфиногенов. Понимаете? А вот товарищи, которые там сидят в Европе, которые мне пакостят, понимаете, своими DDoS-атаками, автодозвонами, они как бы для меня и для российского правосудия, они недоступны. Поэтому вот я хочу, вот, чтобы вы миру донесли вот это. Для меня дико, что люди, которые говорят о том, что у нас есть демократия, да, и которые вот когда-то были в одной шеренге со мной и боролись за как бы наведение порядка в России, уехали, и теперь мне проводить мою деятельность общественную, которая направлена на развитие транспортной реформы, что немаловажно, на сохранение и озеленение города Краснодара, теперь мне пакостят и мешают. Поэтому, знаете, я вам так скажу, я вот, ну, я действительно не знаю, там, зачем мне врать. Я не знаю, на кого там из гражданских активистов то, что несет Запад и западная демократия, для меня это просто стало шоком. Вы знаете, если меня хотели отвернуть от Европы вот такими действиями, ну, наверное, отчасти это сделали. Вот такая вот очень неприятная, да, правда, но это так и есть, к сожалению. А вы думаете, что за этими атаками стоят не какие-то конкретные физические лица, бывшие граждане, ну, жители Краснодара, Краснодарского края, а стоят прямо государственные органы европейских стран? Знаете, я так скажу, что за этими частными лицами стоят определенные государственные структуры. Просто дело в том, что однажды еще до начала СВО я принимала определенном онлайн-тренинге, встрече, и просто, ну, в общем, имею представление, как это строится, как это делается. Насколько я дура, чтобы не понимать, что это не персоналии, вернее, это персоналии, за которыми стоят интересы определенных структур. Ну, давайте будем честными. Зачем нам... Мы что, не дураки? Чего они вдруг начинают меня гадать? И откуда они берут те деньги, чтобы вот делать мне пакости? Вы понимаете, что для того, чтобы сделать мне пакости, ну что же нужны ресурсы? Вдруг. Понятно, Марина. Подскажите, пожалуйста, вот вы говорили о том, что у вас увеличивается количество общественных организаций, в которых вы участвуете. Была одна, сейчас две. Каким образом обычно с кем-то еще вы взаимодействуете, с другими общественными организациями? Может быть, вы в какие-то советы входите, или как вы координируете свою деятельность? Или вы просто вот сами в собственном соку варитесь, и, так сказать, и как вы с чиновниками общаетесь? Вот вы говорите, ну, чисто практически, то есть в Telegram как-то им сообщения шлете, в WhatsApp, ну, раскройте немножко тайну. Ну, если можете. Я понимаю, конечно, я естественно общаюсь
ну, как бы общаюсь, естественно, с общественниками города Краснодара, и это и какие-то общественники, которые работают сами по себе, и те общественники, которые имеют какие-то общественные организации, допустим, «Помоги городу», штаб Захара Прилепина, ну и так далее. Вот, с этими общественными организациями мы прекрасно взаимодействуем, поддерживаем друг друга, помогаем друг другу. А что касается чиновников, то ну, мы ведем переписку там, где они сочтут нужным, и где я сочту нужным и необходимым. В одной соцсети, то, конечно, мне удобно чиновнику переслать это в этой соцсети, а не в другой. Но мне вот лично очень удобно общаться в Телеграме, потому что там можно что-то, документ какой-то переслать, и не нужно его потом удалять. Ну вот в этом плане я больше все-таки отдаю предпочтение Телеграму, и с чиновниками больше предпочитаю именно в Телеграме общаться, потому что ну, это более удобно, нежели там WhatsApp, допустим, и так А далее. входите в какие-то формальные объединения общественников? Я знаю, что есть разные WhatsApp-группы, организации общественные, которые советы объединяют, ну, типа общественные палаты, например. Ну, в общественной палате я точно не нахожусь. Вот, «Помоги городу», я же говорю, и я член штаба Захара Все понятно. Прилепина. Хорошо. Это структура, политическая структура, которая не занимается полезными делами, мы с ними неоднократно взаимодействовали, и поэтому мне нравится то, что вот региональное отделение во главе с Татьяной Аркадьевой ну, делает действительно благие дела. И я же говорю, что не надевая корону и лишний раз не привлекая к себе внимания. Я считаю, что это достойно уважения, и поэтому мне приятно, конечно, с ними работать. Я могу обратиться к Татьяне Аркадьевой за каким-то советом, за помощью, за поддержкой. Точно так же всегда она со мной связывается, консультируется и так далее. И «Помоги городу», структура, которая общественная, которая существует несколько лет, она тоже продолжает существовать, взаимодействовать. И вместе с нами, я думаю, что вот во взаимодействии таких организаций и закладывается будущее, собственно говоря, и настоящее будущее нашего города. У нас очень сильные, не вертикальные, а именно написать призыв о помощи, опять-таки сработает то самое сарафанное радио, и к утру, если я сегодня напишу, то к утру я получу десятки, ну, как бы, предложений о том, чтобы вопросов, чем меня поддержать, что нужно для этого сделать, или предложение, а мы можем сделать то-то и то-то. А скажите, пожалуйста, вы участвовали, может быть, каким-то образом в ликвидации последствий разлива мазута и вот в этом волонтерском движении, которые зимой этого года были в Анапе, в Темрюке, вот там вот в районе поселка Волна? Как-то принимали вы? Я понимаю, нет, лично я не участвовала, это не моя история по состоянию здоровья, но наша команда помогала и передавала волонтерам, которые туда ездили, то, что им ну, необходимо было. Там были кое-какие заявки, и мы эти заявки Ага. выполняли. И, наверное, в завершение, ну, запланированный вопрос такой. Как Марина Репещук видит свою гражданскую и условную блогерскую активность в ближайший год-три? То есть, как вы видите себя? Еще одну общественную организацию откройте или захватите своим присутствием еще какие-то 2-3 социальных сети? Ну, то есть, может быть, вы начнете вести трансляцию онлайн, там, подкасты какой-то. Как вы себя видите в ближайшее время? Ну, развиваться, естественно, нужно, и я вижу следующим образом. Мы сохраняем нашу команду транспортной инициативы, занимаемся транспортной реформой, здесь у нас планы расписаны на несколько ближайших лет. Мы сейчас занимаемся регистрацией как юрлица нашей гражданской инициативы,
расширять ее деятельность. Что касается соцсетей, пока не готова ответить, но я думаю, что вот у меня мысли мне говорят о том, что я хорошо что-то освещаю, легко, быстро записываю видео, поэтому меня просят вот в этом плане что-то продумать и освещать. Возможно, будем записывать подкасты какие-то и так далее и тому подобное. Но то, что я из публичного поля города Краснодара и Краснодарского края не уйду, это, конечно же, однозначно. Отлично, спасибо, Марина. Я вас отдельно хочу поблагодарить за то, что вы быстро откликнулись на мою просьбу поучаствовать, пунктуально присоединились и так, в общем, сжато, но информативно отвечали на мои вопросы. Просто достойно уважения то, как вы умеете общаться. И одна маленькая просьба. Я направил запрос в «Помоги городу», нашел контакты, направил запрос с предложением дать интервью. Мне пока не ответили. Если вы можете походатайствовать за меня и пригласить кого-то оттуда тоже принять участие в интервью, либо как мы с вами в Зуме, за что я всегда выступаю за, потому что тет-а-тет всегда намного приятнее общаться. Либо, если они сильно заняты, я могу прислать список вопросов, и они могут дать ответ в любой удобной для них форме, текстовой или там голосовые прислать. Мне очень хочется узнать их точку зрения, ну, примерно на те же самые вопросы, которые мы вам обсудили сегодня. Огромное спасибо за ваше участие, за пунктуальность, и у вас есть вот возможность еще что-то сказать, если считаете нужным. Ой. Да я даже не знаю, что сказать. Вы знаете, я, наверное, скажу, что как есть. Я с людьми как внутри страны, так и вне страны. Единственное, чего бы мне хотелось, чтобы меня не перевирали. Вот, я почему-то надеюсь, что у нас с вами диалог вот каким он есть, таким он и останется. Потому что, к сожалению, я сталкивалась с тем, что когда мне, допустим, звонили журналисты Нью-Йорк Таймс и спрашивали меня там о детях Мариуполя, отдых, которых я организовывала, вот, а когда я говорила, что мы никаких детей не воровали, что дети приехали с родителями, вернулись назад, писали потом истории о том, что якобы мы украли детей. Вот, знаете, вот я очень не люблю вранье. Вот для меня это вот просто патология. Хочется взять и сказать, ну ты вот идиот, ты зачем это делаешь? Вот, поэтому, знаете, сейчас между странами возникла, как бы вам сказать, такая определенная стена. И я всегда говорю о том, что есть общие процессы, общемировые, которые нужно видеть. И процессы бюрократизации, и взяточничества и всего прочего. Нельзя говорить о том, что в России все в этом плане плохо, а в других странах все хорошо. Я еще раз повторю, я слишком с многим количеством людей с той стороны общаюсь, которые боятся сказать правду, но мне на ушко говорят, и вот я вот просто не хочу, чтобы из одной страны делали какой-то адово что-то, а другие страны превозносили, потому что, ну, мы же не дураки, мы все видим. Я считаю, что в любой стране есть и хорошее, и плохое. И исходить нужно всегда из этого. И в общении всегда нужно быть честными. Вот я сегодня с вами была честна, как есть. Угу. То есть говорила то, что есть, говорила то, что думаю. И очень бы хотелось, чтобы мы так и говорили. Потому что вот вы все-таки в ваших вопросах были, уклон у вас был, а все-таки что плохое, что плохое, что плохое. Вот вы копаетесь. Что хорошего? Общаюсь, которые, люди, которые жили в Краснодаре, я вот посмотрела, вы там то ли в Испании, или то ли где-то живете. И вот эти вопросы, когда только плохое, вот меня это немножко удивляет. Слушайте, нельзя так. Понимаете, просто нельзя. Потому что, я сейчас, говоря о других странах, я не могу сказать, что вот все они подонки, негодяи, все они сволочи. Потому что, я что ж хорошее вижу. Так что вот мой посыл. Давайте видеть в каждой стране хорошее и плохое. Давайте будем честный диалог вести между собой, а не изобретать велосипед лжи, который давным-давно изобретен, и как-то вот почему-то очень часто порой удобно им пользоваться. Спасибо большое вам за диалог.
Я Все. гарантирую вам, что ни в коем случае не буду ваши слова искажать. Вот. Приму, готов принять вашу критику в плане того, что ничего не спросил про хорошее. У меня до сих пор, вы правильно понимаете, по поводу Краснодара, потому что я, во-первых, родился в Краснодаре, во-вторых, у меня там семья живет. И, ну, наверное, да, могу предположить, что у меня искаженная оптика, и я почему-то скорее готов увидеть что-то плохое, чем что-то хорошее. Буду исправляться. Спасибо за это замечание. Буду стараться в своих последующих интервью не допускать этого искажения. Вам огромное спасибо. Всего хорошего. И маленькое предложение я вам предлагаю, вы периодически там с каким-нибудь интервалом, не знаю, там год, 2, 3 года, возвращайтесь к тем, с кем вы общались. Я думаю, что вам вот это вот, процесс изменения отследить будет интересно. Все, благодарю, хорошего вечера, до Всего свидания. хорошего. До свидания.